Лисий патруль проснулся раньше меня и теперь уже в полной боевой готовности меня к себе не подпускает. Как же утренняя глажка? Ты что? Это надо обязательно. Конечно. Обязательно за ухами почесать. Тут и такая в боевом режиме. Всех покусаю. Тут спрашивают, выдвигаются ли у тебя ногти. Что скажем? Когти выдвигаются ли у тебя? Вот так. Конечно. Лисе утром-то почесаться давай. Конечно, скрипит барыня. Но ничего. Ну, молодец, красивый. Все. Белый. Иди сюда, тебя тоже за ушами почешу. Что за свиристей? Иди. Нет, уже все. Уже извините. Все, тыква с мясом. Давайте на завтрак собираемся. Тыква с мясом? Тыква с мясом. Ой. Вот так, да. Переворачивайся. Вот так. Переворачивайся. Ну что ты такая? Вот так. Нет? Вот шея. Массажик осенней шеи. Я тоже так думаю. Все, кроме тебя. Да. Опа, локатор какие. Что там? Белый. И тебе привет. Доброе утро. Выходи. Все, начинаем кашу. Ой, не кашу, это делать замечательное блюдо. Та-да! Сейчас я это все смешаю и раздам. Что там забыл? Не знаешь? Это чей кусок лежит? А что ты там роешь? Ты хочешь зарыть кусок, я не пойму. Ну давай как-то уже определяйся. Так. Раз. До свидания. Вы меня не видели. Интрига. Алиса такая, не, я ничего даже не видела. Не было тут. Ну что, рыжая? Все надо пометить. Иди сюда. Все, уже столько поела. Ой-ой-ой, тут курицей пахнет. Тут курица лежала. Где-то прямо здесь.
Да что белый? Все, охранник курицы под дождем. Это сурово. Смотри, как только бдительность потеряешь, твоя курица сразу перейдет в собственность рыжих. Да? Но она просто проходит мимо. Пока что. Давай я с тобой сяду, посижу. Да нет. Как тебе его кусок курицы? Привлекательный? Я тоже думаю, что привлекательный. Правильное решение. Абсолютно правильно сделал. Лучше пусть лопнет проклятая пузо, тем лучше друг будет мучиться от изжоги. Согласен. А вот там виден где-то хвост за кустом рыжего наблюдателя. Ты из-за куста смотришь, Саня? Ай-яй-яй. Интрига. Ты только что с таким же куском ходил. Или чужой кусок, он всегда лучше. Что-то у вас, дама, с хвоста валится. Где-то вы, наверное, облазили. Что? Вот.